Кому полезны такие техники медиации? Такие техники медиации полезны всем. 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 То есть если мы смотрим, какую клиентскую группу мы для себя определяем угу. и куда мы, куда мы с этим пошли, ну, скажем так, если распределить конфликты на конфликты, которые внутри организации, за пределами организации, какие-то межличностные конфликты и так далее то э, внутри организационный конфликт у нас есть достаточно много примеров, когда э, применение техник медиации, особенно сейчас во время кризиса, э, когда приходится говорить о сокращении людей, о э, сокращении uh -huh. зарплат, э, очень большой, большой шанс и вероятность наткнуться на, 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 на очень большой... Как бы, негатив внутри компании. И когда люди, то есть, в принципе, любой вопрос может решаться с точки зрения права, силы или интереса. Mm -hmm. Если с точки зрения права, это суд. Это суд. Если с точки зрения силы, силы издал переговоры. приказ. Ну, переговоры нет. Если я говорю внутри компании, mm -hmm. вот сидит директор компании, например, руководитель, у него есть определенный арсенал э, инструментов, которым может действовать, как бы э, коммуницировать свои решения компании. И mm -hmm. э, он может издать приказ и может наткнуться на огромное нелояльное сопротивление исполнению этого приказа, mm -hmm. а может работать через интересы. И мы посмотрели, что когда люди внутри компании начинают применять техники, позволяющие выйти на интересы сторон, нет проблем. Люди решают конфликты в интересах компании и все довольны при этом. Это, если мы говорим о внутриорганизационных конфликтах. Если говорить о коммерческих спорах, люди понимают, что суд – это всегда дополнительные затраты, это время. И если мы говорим что вам нужно решение, а не удовольствие от участия в процессе, да, который не всегда приятный, потому что есть люди, которые просто ну, как бы удовольствие от этого получают. Они приходят на медиацию. То есть это коммерческие споры. Если взять по сферам применения, это существует школьная медиация, семейная медиация, коммерческая медиация. Если uh -huh. по сферам деятельности медицинская медиация. То есть у нас, кстати, в Украине достаточно развита медиация в сфере так называемого восстановительного правосудия. Uh -huh. Это примирение потерпевшего и правонарушителя. Правонарушителя. Да, uh -huh. есть даже специальное письмо Генеральной прокуратуры, которое рекомендует как медиацию как инструмент примирения давайте поговорим о затратах, и мы да, сейчас покажем да, нам слайдик да, небольшой, да, да, да. какие затраты вот, имеют место на основании статистики Международного валютного фонда, который проводил исследование в 2006 году. Значит, 76% сами инициировали споры в своей бизнес-среде, и 24% предприятий значит, вынуждены были были привлечены третьей стороной к возникновению споров. То есть, в принципе, приведение бизнеса вот такие ситуации всегда а, случаются. Euh -huh. И вот второй сейчас слайд нам вот следующий слайдик. Будьте добры, еще один слайдик покажите нам. О тех трудозатратах, которые затрачиваются. Вот по тем же самым статистическим данным, предприятие 239 человек дней потратили на урегулирование э, споров, которые закончились. И вот 371 спор случай, дней касалось именно продолжения вот таких споров. То есть три человека затрачили почти 600 с лишним дней на вот такие решения спора. Может быть, mm -hmm. есть действительно смысл отдать на аутсорсинг для вот таких подразделений медиации. Uh -huh. Чем, допустим, содержать такой штат людей для решения вот таких спорных вопросов? Ну, мы различаем медиацию как таковую. Это независимая процедура, в которой выступает третья независимая сторона, которая выбирается, кстати, на независимой основе, потому что сторонам предоставляется право выбрать того медиатора, который, который, который им подойдет, и и различаем как таковую техни, технику применения медиации. Техниками применения медиации могут владеть специалисты внутри компании. Угу. Те а, же специалисты HR, допустим, да? Да, те же специалисты по управлению персоналом, угу. а, которые, например, при разрешении трудовых конфликтов могут сесть и договориться с сотрудником вот, при увольнении, если дело грозит тем, что оно как бы пойдет в суд. А, потому что где-то в 90% случаев, как правило, такие дела заканчиваются в пользу тех, кто был уволен. Угу. А, сесть и договориться что на что поменять, чтобы все остались довольны. Потому что в результате через год все равно это этим заканчивается. Только потратив деньги на суды, затратив время своих специалистов, на то, что они ходили в суд. Если говорить о затратах юристов, вы знаете, юристы иногда, я сама юрист, поэтому мне немножко, ну как, достаточно легко об этом uh -huh. говорить, а юристы немножко побаиваются, что медиация забирают у них хлеб. Мне приходилось uh -huh. совершать такие обвинения. Uh -huh. И... А, мне приходится всячески убеждать, что на самом деле никто ничего в этом процессе не теряет. Просто за счет того, что у тебя увеличивается количество клиентов, которые, которые к тебе приходят и, mm -hmm. кстати, рекомендуют другим, твоя эффективность возрастает. На самом деле никто никаких денег не теряет. А почему медиация все-таки занимает такую очень маленькую нишу? Допустим, mm -hmm. по статистическим данным того же Международного валютного фонда, проведенного в 2006 mm -hmm. году, 2% mm -hmm. всего предприятий и организаций, пользуясь услугами медиаторов? Вы знаете, это, это очень интересный вопрос, который я сама себе задаю все время. Угу. Потому что, я, как я уже сказала, медиации в Украине, на самом деле, больше 10 лет. 12 центров медиации по Украине, а медиации нет почему-то. Угу. И я разговаривала с людьми, которые практикуют медиацию в Украине. Кстати, они мне говорили, что с удовольствием используют этот инструмент транснациональные компании, которые знакомы с этим инструментом, потому что активно применяют его там, в своих странах. Я думаю, и ответ этого человека был, вы знаете, только потому, что люди не знают, насколько действительно выгодно. У меня, кстати, была встреча с моим коллегой из Израиля, вот, и я спрашивала, как у них эта услуга распространена, не распространена. Он говорит, вы знаете, ну, у нас люди всегда спрашивают, на чем можно сэкономить. И как только ты говоришь о том, что на медиации можно сэкономить, говорит, эту медиацию, то есть услугу с удовольствием покупают. То есть я думаю, что вот наша задача просто говорить об этом очень широко. Ну, лично я свою задачу так вижу. Потому что экономический эффект, как мы говорим, да, угу. достаточно большой. Первое, экономятся деньги деньги имеются в виду и на судебные споры, разбирательства, и на те же услуги адвокатов. И иногда, кстати, даже если ты знаешь, что у тебя стопроцентное дело в суде будет выиграно, первое, нет гарантии, что оно будет исполнено, это решение. И второе, задумайся о тех затратах, которые ты придется понести для того, чтобы это решение получить. Потому что часто эти затраты даже превышают те потери, которые бы ты понес, если бы в результате медиации mm -hmm. пошел на какой-то компромисс, сделал какую-то скидку. То есть это деньги, это время, потому что вопрос решается быстро. Например, mm -hmm. в Британии существует Такая статистика, что 80% споров, которые приходят на медиацию люди к ним, они заканчиваются в течение одного дня. Но, правда, этот один день может быть достаточно длинным, потому что есть медиации, которые 5 часов утра заканчиваются. Остальные 10% споров заканчиваются в течение недели. У нас, наверное, с вами одна логичная ситуация. Как не пользуются услугами брокеров, так и не пользуются, не пользуются до сих пор наверное, услугами медиаторов. Да? Угу. Вот, В принципе, брокер, это тот же самый фактически медиатор. Как вы считаете, целесообразно ли, допустим, нашему институту брокеров тоже пройти определенную подготовку с тем, чтобы. Вот получить те техники, которые сглаживают противоречия между клиентом и страховой компанией. Коротко. Вы, вы, да, вы задали, конечно же, да. Да. Это очень коротко. Потому что есть люди, которые интуитивно просто обладают этими техниками, они их применяют. Мы помогаем затачивать инструменты. А вот какие, например, какие-то техники, конкретные техники, можете сказать, допустим? Конкретные техники, могу сказать, вам сразу захочется узнать сущность этой техники. Техника отзеркаливания, если это что-то ага. говорит. Самая главная техника медиатора это правильные вопросы. Открытые uh -huh. вопросы, которые позволяют клиенту дать максимум информации для стороне, которая нужна медиатору. Вот открытые вопросы, тест на реальность, потому что иногда стороны явно переоценивают свои шансы в суде. Uh -huh. И поэтому мы иногда рекомендуем посоветоваться с юристами, насколько их шансы велики. Наше время исчерпалось уже. Я хочу вас поблагодарить. 20 минут пролетает мгновение около. Да. Польский писатель и критик Карл Ижиковский как-то сказал: если в споре вы убедили противника, под конец он непреенно заявит: В сущности, мы оба говорили одно и то же. Так и, на мой взгляд, он правильно выяснил задачу медиации. Обе стороны правильно должны понимать одно и то же. На этом я хочу закончить нашу передачу страхования. Вел передачу Ибрагим Габидулин. До скорых встреч в этой студии. Гостем студии была Галина Еременко.